И всем привет! С вами Саша. И сегодня мы будем играть в Standoff 2. Будем играть в командный бой за команду террористов. Простите за звуки посуды. Это просто сейчас неудобное положение. Сейчас. Теперь все. Это разминки, тут нужно бороться. Ну, не получилось, не фалтануло. Блин. У меня сколько там пинга? Ты что за фигня? Что там в последнем? У меня ничего не получается. Раньше вытащил сыграл одну карточку в другую игру. И все. Что-то я вообще не точу. Смотрите. Тащу, да. Чуть-чуть еще. И все, я сдохну. Видите? Вылезай, давай. Давайте. Нет.
Ого, да. Давайте разговариваем. Простите, если будут отключены комментарии. Не умею их включать. Неудобно. Типа надо решить. Когда я взрослых включить все комментарии. Нажать. Монтажа я не умею. Буду попозже учить долго меня. Давайте посмотрим, сколько у меня убийств. 18, так, мало. Не тащу последнее время вообще что-то. Что бывает опасно? Ну, нормально тоже. Посмотрим. Ну, какой карте. Опять не играть. Хочу сам доделаться. Буду там играть за телов с калашом. Ну, и БТ-150. Если возьму что-нибудь другое, то возьму. Не знаю, то, что кто-нибудь сидят, я буду за телов. Специально не хочу. О. Ходи. Я тебя сейчас убью.
Дайте 20. Дайте 20. Сейчас выйдет. Кто это? Даже не буду читать, потому что хороший человек на материусе. Ну, не эфир. Если честно, пытался. Уйди. Читы! Эй, хп. Что же было? Жаль, то, что перезарядка долгая. Не так нормально. Перезарядка не вовремя. Повезло. «14 хп, 4 место, ой, 14 килов, пинг у меня, да уж, непонятно, о, Тим, ладно, давай купим какой-нибудь скинчик. Нифига себе, он переширял. Ладно. Че это за бог? Фитал. Так. Нет. Может. И давайте вот этот. Вот, смотрите. Ну, вот самый дешевый. Давайте что-нибудь другое. Снайтрек.
пушки. И вот снайперка применить вверх. Так. Посмотрим. Ладно, давайте. Давайте вот искать. Нет, давайте. Конец видео. Давайте пока. С вами был Саша.